Ингушская делегация посетила Республику Беларусь. В рамках рабочего визита обсуждалось партнерство по ключевым направлениям. Делегацию возглавил зампред правительства региона Юсуп Зурабов. Он сейчас в нашей студии. Юсуп Микаилович, ассаламу алейкум, приветствую вас в нашей Салам. студии. Доброго вечера. Сердик Хилшин-Массанер. Юсуп Микаилович, вы довольно в солидном составе поехали в Республику Беларусь, с вами были члены правительства. Отсюда мы понимаем важность вашего визита. Как вас встретили белорусские коллеги? Стоит отметить гостеприимство белорусов. Нужно отметить обязательно значимость этой поездки. Она состоялась в рамках реализации плана торгово-экономического сотрудничества между Республикой Беларусь и Республикой Ингушетия. Когда говорят Республика Беларусь и Республика Ингушетия, нужно обязательно для себя понять, что это государство. Это не какая-то область. И тот уровень отношений, который был налажен в рамках делегации, по общему признанному фактору, это показатель уважения к самому государству Российской Федерации, к нашему субъекту, стопроцентное уважение к главе субъекта Мамуту Илимыку Шариповичу, потому что мы по его поручению осуществили эту поездку. И мы не чувствовали, что мы встречались с людьми, которые подходили с уровня федерализма. У них все-таки это государство, Республика Беларусь. Отношение было на равных, и встреча была с такими людьми, которые являются ключевыми министрами этого государства. Нас встречали министры образования, министры промышленности, министры сельского хозяйства, поэтому отношение было самое теплое и, я надеюсь, продуктивное. Важным событием вашего визита в Республику Беларусь стали планы по открытию в Ингушетии дилерского центра Минского тракторного завода. Когда планируется реализовать этот проект? Мы с моими коллегами очень активно отработал Минсельхоз, заместитель министра сельского хозяйства Ибрагим Цароев, провели визит на МТЗ. Нас там тоже очень тепло встретили. Мы почти 1,5 часа провели на заводе, встречались непосредственно с руководством завода, плюс с их основными менеджерами, отвечающими за развитие дилерской сети. В рамках этой встречи мы обговорили на тот год встреча здесь на месте. Они будут смотреть площадя, которые подходят им для создания дилерского центра. Плюс мы переговорили, и это вошло в протокол нашего визита, о том, чтобы создать на территории Ингушетии отдельно торгового дома от МТЗ, от Минского тракторного завода. Минский тракторный завод – это бренд. Его создали сразу после окончания войны в 1948 году. Оттуда пошла история завода. И если такой крупный, это, в принципе, один из крупнейших заводов в Европе. Если они смогут реализовать свои планы и договоренности с нами по республике, это будет очень хорошим стимулом для молодых ребят, которые будут работать на этом заводе по обучению, по программе обучения. У нас эта договоренность есть. После этого они себя реализуют уже именно в республике. На встрече также было отмечено, что планируется наладить импорт товаров из Белоруссии в Ингушетию. О какой продукции вообще идет речь? У нас с ними были очень содержательные переговоры. Здесь тоже принимал участие и министр промышленности и торговли республики Адам Кукурхоев. Нас заинтересовало, что, если говорить то, что мы видели своими глазами, ни в одних крупных торговых центрах мы не видели западные бренды. Вся продукция, она из белорусского текстиля, из белорусской шерсти, из всего, что производят сами на заводах, которые находятся на территории республики. То есть так называемое импортозамещение? Да, импортозамещение, и они активно противодействуют именно тому, чтобы местная продукция была замещена именно импортной. Поэтому я думаю, что у нас интерес, мы реализуем, скорее всего, этот проект. У них 3 завода по переработке шкур КРС.
у них очень хорошо развито кожевенное производство. У нас, мы знаем, больше всего, наверное, на Кавказе отходов именно от КРС, потому что в силу религиозных факторов и вообще у нас очень много шкур КРС, которые мы просто выкидываем, утилизируем. Я думаю, что эта проблема в скором времени, если белорусская сторона на тот год запланировала переговоры и по этому направлению, соответственно, у нас оттуда будет происходить ввоз и текстиля, и продуктовая линейка. Есть такой у них термин «батькин резерв». Это значит, продукт соответствует высшему качеству. И исходя из этого мы будем развивать поставку молочной продукции, сыров, масел. И самый интересный момент, который мы с ними обсуждали, и они сами предложили. Там построен завод, который еще не перерабатывал мясную продукцию. Они получили сертификат «Халяль» и предлагают нам совместное производство, чтобы мы с ними заходили на российские сетевые магазины. Если мы достигнем это соглашение, при взаимовыгодном сотрудничестве мы сможем выйти на хорошие, четкие такие очерченные контуры, которые нам позволят реализовывать продукцию, сделанную совместно с белорусской стороной. Юсуп Микаилович, на ваш взгляд, вообще каковы перспективы экономического, культурного, туристического сотрудничества Ингушетии и Республики Беларусь? Если говорить о перспективах, есть такая русская поговорка «цыплят по осени считают». Мы очень рады, что Белоруссия готова к сотрудничеству с нами. Это уже результат. Мы посетили один из самых крупных индустриальных парков «Великий Камень». Мы уже там договорились с производством БПЛА, там собирают БПЛА на базе этого индустриального парка. Мы предварительно отправили сейчас фото и видеоматериал по нашим помещениям, которые были построены ранее. У нас огромное внимание глава республики уделяет реанимации тех предприятий, которые были ранее введены, но сегодня простаивают. И на одно из этих предприятий мы после обучающих программ по сборке, сейчас, я думаю, где-то на конец апреля по приезду этой делегации в Ингушетию мы будем планировать создание производства совместного с белорусской стороной тоже. Поэтому перспективы, помимо и торгово-экономических, у нас очень серьезную работу провели и Министерство культуры Залина Лианова. У нас и культурное сотрудничество перспективу огромную имеет. У нас очень хорошие перспективы в рамках Министерства просвещения. Они готовы принимать наших ребят на обучение по специальным программам на отдельные специальности, которые у нас в дефиците в республике. Это и строительство, электрон, и связь по линии связи. Поэтому перспективы есть, и они, скорее всего, хотя бы на 60%, если будет реализация этих договоренностей, это даст существенный сдвиг экономическому блоку республики. Юсуп Микаилович, на этом все. Желаю вам успехов в реализации всех намеченных планов. Благодарю за интервью. Спасибо.